Дорогие друзья, мы находимся на гастролях в городе Кимры. Кимры находится на... Город стоит на Волге. И с ребятами у нас сегодня, понедельник, выходной день в цирке, и мы выбрались отдохнуть в замечательный, уютный ресторан «Камин». Я в дальнейшем, конечно же, сниму это заведение снаружи, как выглядит, но вы видите за мной интерьер этого ресторанчика. Настолько все уютно, очень милая, доброжелательная официантка. Я, конечно, покажу стол, что мы заказали, и подачу. Мне принесли, вот Ромка сидит, Ромке принесли салат оливье, мне принесли цезарь с курицей, вот такую вот фруктовую тарелочку, принесли креманку отдельно. Ребята наши, у всех выходной, ребята заказали себе супчик с фрикадельками, хлебушек нам. Хлеб это как комплимент от заведения был. Вот. И сейчас, конечно, мы все попробуем. Я сделаю обязательно еще дополнительный обзор. Если мне понравится, то я, значит, сделаю обязательно дополнительную, значит, съемку. Но пока очень все культурно и красиво, прям очень-очень нравится. Такое интересное место, оно такое атмосферное, очень интересное. Поэтому те, кто будет в этом городе, вот просто даже зайти и попить кофе в это заведение, я считаю, что это атмосферно тут. Мы зашли, было тут очень жарко. Я спросил, включили кондиционер. Нет проблем, что мы включим кондиционер. И очень хорошая официантка. Очень такая дружелюбная. Мне вот это очень-очень понравилось. Картофель фри. Чисто с годами приходит, чисто только ногами создают творчество такое. Я сейчас попробовал салатик. Очень достойно, достойно, очень вкусный. Как тебе, Ром, салат? Вкусный? Он говорит, тоже вкусно. Вкусно, очень вкусно. Поэтому те, кто приезжает в гости в этот замечательный город, я советую это заведение, сходите. Сейчас опять там начнут писать вот это вот. У меня-то не было. Я ссылку забыл оставить, там как писали, типа проплачено, он проплаченный. Мне же писали в этом, где мы стояли-то? В Ефремове, да, вот это тут заведение-то? Куда Нина Алексеевна приезжала? В Ефремов, по-моему. Да, там кричали проплаченный, его проплатили. Никто мне ничего не платит. Это я плачу. Всем приятного аппетита.